Ми ж продовжуємо, шановні пані і від сказу до голодування. Точніше до конфлікту, що призвів до голодування конфлікт між патрульною поліцією і депутатом Рубіжанської міськради Валерієм Харчуком вичерпаний про це, заявив сам Валерій. Далі його цитата. Співробітники патрульної поліції погодилися з моїми вимогами і визнали свої помилки. Ми дійшли згоди, що тепер патрульні будуть показувати водіям відео, яке було знято ними під час події. Також ознайомлювати громадян з їх правами до складання адміністративного протоколу, розповів Валерій Харчук. Він зараз у нас у студії у живому ефірі. Валерію, здравствуйте. Добрий день. Поясніть, будь ласка, скажімо так, ваші. Ну ось ці конфліктні ситуації, тому що як ми зрозуміли, вмикаючись телефоном безпосередньо у той вечір, коли ви ну, заночували безпосередньо у поліціянтів, ми так зрозуміли, що ну так, що якщо так відкинути, знаєте, кудо редакторі чорні відкидають зайві слова. Виходить, що, що мер міста Рубіжного, пан Хортів, припаркувався. В недозволеному месте, тому вы голодуете. Нет, нет. Смотрите, патрульная полиция выезжала, она осуществляет свою деятельность с, активно с мая этого года, и она выезжала на всевозможные правонарушения, которые осуществлялись у нас в здании Рубежанского городского совета, и ваши журналисты показывали сюжеты по этому поводу. Естественно, на все правонарушения, которые там осуществлялись городским головой, его замами, предлеглыми, выезжали сотрудники патрульной полиции. Они фиксировали. Ни один из этих данных видеорегистраторов не был передан силовым структурам. Формальная причина причиной для этого стало с слов руководства патрульной полиции, то, что нет западів от сличих органов. Але mm -hmm. тим не менше, закони України підписують, що кожен громадянин, а також працівник силових структур, зобов'язаний повідомити правоохоронні органи, якщо йому стало відомо про злочин, а якщо він зафіксував його на хоч на свій на приватний пристрой, а в даному випадку сотрудники патрульної поліції фіксують на державний пристрій, відділ вони зобов'язані якимось чином це з'ясувати і уточнити цей момент, тому що слідчі може не знати, що на місці події працював керувалися працівники патрульної поліції, тому не звертатися до них з вимогою надати дані з відеорегістратора, які є доказательством. Сьогодні обласне ОВД веде діло проти Хортєва, городський, городський відділ поліції також веде слідчі органи. и никто из них ни одного запроса не направлял. Поэтому, когда я, а когда я выяснил, что майские, там, а май были активные события, сессии, выделение земли, вы помните, шестая школа и прочее. То есть это все было весной, и эти данные уже удалены, потому что их никто не запросил, а они, в свою очередь, не уведомили. Я считаю, что сотрудники полиции должны по окончанию своего дежурства приехать на место своей дислокации, написать соответствующий рапорт о событиях, которые произошли. Данные видеорегистратора они передают на соответствующий сервер, и силовые структуры, областные и патрульная полиция должны согласовать свои действия, каким образом и оперативно должны передаваться все данные видеорегистратора в областную УВД, для того, чтобы те делали соответствующую оценку. Я имею в виду, если были зафиксированы э, правонарушения, которые не входят в компетенцию патрульной полиции, то есть это криминальные злочины, они не входят в компетенцию патрульной полиции. То есть они должны съясоваться между собой, каким чином это будет и автоматично, граждане, в автоматичности ну, граждане, в том числе я, мы не должны этот процесс контролировать и в его втручаться. Они должны бегать между следователем и патрульной полицией. Вот ты направил запрос, а ты э, получил от и переслали. Это неправильно. А чему, и фактически злочин, когда оземно. А ну, это первая причина. Вторая, то есть это огромное количество данных, не было передано, идет следствие, и оно не может продвигаться из-за того, что доказательства, которые получены, подчеркиваю, легитимным способом, э согласно действующего законодательства, не были переданы своевременно следователям. Это первое. Второе. Патрульная полиция, ну, мы ни для кого не секрет, хотя это не гласно, практически на протяжении двух месяцев осуществляла предупреждение. Они осваивались в городах, изучали обстановку и учились. На сегодняшний день патрульная полиция активно привлекает к административной ответственности правонарушителей. В рамках Стали поступать жалобы, и сам я стал жертвой оформления административного протокола вот, со стороны сотрудников патрульной полиции. Выясняется, что они не зачитывают права. Выясняется, что они игнорируют ряд э, законодательных актов. И не говоря уже о Конституции, которая у нас превратилась в декларацию. Непосредственно свои должностные инструкции во время оформления. А там очень много существенных моментов. Ведь им расширили своего рода полномочия по сравнению с ГАИ. Если ГАИ выносила, э, составляла протокол, куда человек мог написать за уважение, э, не сгодиться, то в постанове патрульных нет такой графы. Либо ты подписываешь, что ты получил, либо не подписываешь. Вот и все. Но сотрудники патрульной полиции, тем не менее, раз они фактически у нас выполняют роль судьи на месте происшествия в какой-то степени и выносят решение, которое можно только обжаловать по итогам они должны очень, и это предусмотрено и КОАП, и их должностными инструкциями, гражданин имеет право вызвать и адвоката на место происшествия, и подать, и клопотание, еще до перенесу, розгляду справы. То есть вот не готов сейчас человек аргументировать свою позицию, точку зрения или недостаточную на этот момент доказательства, Он может подать клопотание, чтобы рассмотрело руководство в отделе полиции данную постанову, и он, он туда доставит необходимые доказательства. Если человек, например, доставлял раненого или больного человека в больницу, при этом нарушил правила дорожного движения. Есть определенные обстоятельства. нарушениями понятно, жить. Валерий, почему голодовка? Это какой-то а для нет. Украины уже очень популярный метод добиться желаемого. Э, да нет, голодовка. ну что значит желаемого? Смотрите, видео исчезло так. Э, я попросил ознакомить с данными видеорегистраторов патрульных, отказываются. Э, там двухчасовое видео дают 5 минут из двух часов. Э, ясных причин и э, яс, э, э, ясных и четких аргументов на то никаких нет. 10 дней. Мы имеем право рассматривать ваше заявление на протяжении 10 дней. Я понимаю, что в течение 10 дней протокол вступает в силу. Уже, например, я находился там на шестой день. Кроме того, вот во время составления административного протокола на меня туда приехало руководство, и они мне сами сказали, на месте происшествия это не совсем удобно делать, потому что звук тихий на видеорегистраторах. Можно просмотреть видео, но невозможно услышать, о чем идет речь. Поэтому мы вас приглашаем к себе. Когда я приехал к ним, они отказались меня знакомить. Фактически, ну и самое главное, не было на то никаких у их законных оснований и причин. Ну, вот представьте себе, вы сталкиваетесь, фактически получается вас ставят новый орган, на который вы полагали надежды, Ну, я думаю, многие жители нашего нашого регіону України полагали надіжди на патрульну поліцію як абсолютно чистий орган, який не пройшов через школу, ЛВД, де самі студенти платили, а потім, часть з них вимагали дітей із. були різні студенти да? у Луганську. Ні, так за... я говорю час. Вони були Ясно. різні студенти, як і усюди, є різні люди. Просто ну, складається враження, давайте просто відверто, так, що от у вас був певний. Ну, скажімо так, не те, щоб конфлікт, а, ну, вас затримали. Ні. мене на той момент не затримали, коли я приїхав тут. Ні, ні, я розумію. Ну, раніше, ну, у вас у ну. вас там справа була. Ну там да, протокол склали, так? Да. Адміністративний. А, ви, скажімо так, прикриваючись певними подіями. У міськраді певними речами, що порушував очільник міста Рубіжне, ви, скажімо так, підняли ось за допомоги ось тих резонансів, аби, скажімо, ну, вас трішечки, ну, полегшити свою особисту долю і вдалися до голодування. Ну, ви пойміть Ні, Давайте, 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 давайте і... чітко розставляти пріоритети. Давайте. Перше, що... Те, що з вами, ну, адмін, адмінпротокол на вас було складено, а потім мер, а потім голодування. Що важливіше у цих трьох компонентах? Смотрите, на месте происшествия непонятно почему, по какой причине оказался городской глава во время составления административного протокола. И его транспортное средство находило фактически, э, ну, значительно грубее нарушало правила дорожного движения. Именно та статья, которая инкриминировалась мне. Естественно, любой здравомыслящий человек, не только э, депутат Валерий Харчук, а любой гражданин, когда он увидит, что он там стоит в полутора метрах, а кто-то стоит в 50 сантиметрах и к нему не применяется санкция, э, он задаст резонный вопрос, почему? Почему? И этот человек еще вышел к ним, подошел, о чем-то разговаривал на тот момент. Кстати, хочу обратить внимание, что в средствах массовой информации, ну и вам, когда по телефону я говорил, я считал, что они находятся в сговоре, вот такую позицию. И, я, и ознакомившись с видеоматериалами, я, я не нашел этому подтверждения. И, соответственно, сотрудники патрульной полиции, которые осуществляли свою деятельность и составляли на нее протокол, они не находились в никаком сговоре. И действительно для них городской голова был незнакомый человек. Тем более... Они имели возможность зафиксировать, и имеют возможность, кстати, на протяжении трех месяцев, исходя из данных видео своих регистраторов, оформить протокол, несмотря на не на месте происшествия. Есть на то все юридические основания и возможности. Но не оформили. Значит, зрада. Да. Ну, смотрите, там есть позиция у них такая, когда они занимаются одним правонарушителем, они не могут действовать в отношении другого. Действительно, это приведет к хаосу. Но, ознакомившись с данными, опять-таки, их видеорегистраторов, которые упорно мне не давали, казалось бы, ну, ознакомьте меня в первый день, и конфликт исчерпан. Це Я и приехал. Занатекайте чтобы чекал на протокол. Ну, наверное, да. да. Дякуемо. Час вышел нашего живого эфира. Валерий Харчук, депутат Рубежанской мискрады, с приводу своего нетривалого... А сколько проголодували? Ну получається 28 часов 28 годин голодування Валерія Харчука. Все ж таки, заради того, щоб закон був один для всіх. Дякуємо вам, дякуємо вам, шановні телеглядачі, за те, що дивитеся Лот наживо.